Стремителен ветер, и небо высоко. В лесу обезьяны вопят над чистой осенней водою потока. Осенние птицы летят, осенние листья кружат, опадая. Багряны они и легки, и тянутся вдаль от родимого края просторы великой реки. Куда меня гнало и гонит доныне по тысячам разных дорог. На старой террасе, на горной вершине я снова совсем одинок. Сижу, забывший о прежней отраде, покрываясь седина. Печальный изгнанник сижу, не глядя на чару хмельного вина.